Доброго всем здравия. Значит, тема такая. Года 3 назад дернул застрявший прицеп с поднятой навеской. И вот такая получилась история. Вырвала шток с поршня. Собираюсь. Лежал он, валялся в углу гаража. Дождался своего часа. Время так сказать пришло. Сейчас я его буду, цилиндр пару месяцев назад вынес на улицу в угол, чтобы не сильно мешался. У меня весь гараж уже так. С двух гаражей весь хлам сюда пришел, да много чего мешается. Сейчас пока буду разбирать, посмотрю. Заржаветь вроде не должен. Масло что-то и там было. Ну и так. Ну вот. В общем, разобрал. Показывать там ничего интересного, можно сказать. Цилиндр нормальный. Гайку придется делать новую. Из чего пока не знаю. Есть, правда, кругляк 50. Из него, что ли? Посмотрим. И устанавливать резьбу на конце штока. Как буду центровать, пока не знаю. Есть, правда, люнет, но он выловленный с металлоприемкой, но он на мой станок не подходит. Побольше, чем надо мне. Он где-то там в углу лежит. Не знаю, видно, не знаю. В общем, так, пока. Буду думать. Яши нет, он на работе. Вместе было бы интересно, веселее. О. Так. Решил делать гайку с кругляка 50 миллиметров. Как делать гайни, пока не решил. Сейчас посмотрим. Дойдем до дела потом. Приспособим сейчас камеру. Получится, не получится. Так, что-то видно, не видно.
Гаечка готова. Осталось сделать хаски или что-то другое для продления. Все равно слова. Красота. Вот буртик для стопорения, от отворачивания. Зажал трубу, зажал, чтобы на штоке ничего не отпечаталось. Сейчас сделаю здесь немножко по кругу, чтобы она уперлась, вот эти участки сюда. Потом задней бабкой подожму за другой конец. Старался, как всегда, немножко средством. Слишком быстро подвел. Сломал немного.
камера выключилась. У отца. То ли села, то ли не захотела снимать дальше. Подумала, что забыли. В итоге, что у него получилось? Гайка и нарезанная резьба. Чуть-чуть не радостно, я что мне кажется, был радостно. Затем из-под резца. Гаечка закручивается. Гаечка, скорее всего, будет с углублениями для таких полукольцовых ключей. Ну и, соответственно, для молотка и Бородка. зубила. Бородок. Бородка. Ну, бородка. Молотка и бородка. Сам шток еще красивый, поэтому на замену его на выброс никак нельзя было выбрасывать. Дальше надо будет собрать это дело и попробовать, как работает. Но работать должна быть нормально. Цилиндр в сборе. Цилиндр нормально был. А уже любил, я не